Сильнейший, страшный храп. Женщине 70. Последние 20 лет вес 80-85. Скидывал до 75. Храпела также. В течение дня воздухи. Будто воздуха не хватает. Подскажите, пожалуйста, в какую сторону копать? Спасибо. Не подскажу. Я смотрел на эту область. На сегодняшний день я пока что не нашел решения для данного вопроса. Вот. Другой вопрос, что я могу из наблюдений сказать, что чем больше вес, чем старше возраст, чем слабее мышечный тонус, тем больше храп. Вот. Включайте больше физических упражнений, приводите свое тело в тонус. Человек в тонусе, он меньше храпит.